Спасибо. Здравствуйте. Надеюсь, после насыщенного дня у вас еще остались силы поговорить о такой теме, которую все называют незазначенной и сложной. Ну вот есть тема, и на самом деле в основном мы будем говорить о как. Как не в плане готов каких-то рецептов, а как мы это делаем и как это работает, соответственно, ну, пока что работало два года нашей компании, какие подходы мы исповедуем и что нам позволяет на текущий момент развиваться. Потом сами посмотрите, насколько это будет работать или не работать для вас. Частично на вопрос, зачем это надо, Сергей Стапенко вначале ответил. Если он не против, я потом сошлюсь на него немного в конце. Но пока что был еще вопрос такой, какая у вас есть система мотивации и удержания персонала. Вот самое интересное, что никакой э, готовой большой бизнес системы, например, у нас нет. Первоначально меня это, конечно, тяготило, казалось бы, как бы, для того, чтобы была серьезная компания, какие-то сертификаты получать что-то такое, необходимо, чтобы была э, понятная описанная система. Да и вот на Developers okay, э, в два года в Best Employer в 2010-2011 э, среди комментариев от сотрудников были такие, что э, нет э, четко описанной системы, нет наших, а вообще, в принципе, среди топ-комментариев, э, нет э, описанной системы там, мотивации, пересмотра заработной платы и тому подобных вещей. Э, вопрос, собственно, встает а насколько это вообще можно описать. Э, все отношения между людьми, включая э, отношения менеджера и э, подчиненные, они так или иначе подвержены субъективизму. И это надо признать и. Так было, так есть, так будет, и от этого следует отталкиваться. Нельзя формализировать неформализованные вещи, неформализуемые вещи. Когда вообще человек приходит к вам и начинает разговаривать о том, что у него написано job description или там какие-то еще формальные бумаги, когда у него нет доверия к менеджеру, потому что компания, менеджер в частности, действует в его интересах. Если этого доверия нет, то никакая как бы, формализация не поможет. Поэтому э, нужно смотреть на причину и решать причину. Нельзя описывать, делать формализацию лучше, потому что это фактически э, тупиковый путь. Э, есть э, такое э, как стандартное слово, дружелюбная атмосфера во всех объявлениях во всех компаний. А какая может быть стандартная дружелюбная атмосфера, если люди друг другу перед носом машут бумажками? и говорят, что он там должен был сделать или что он не должен был сделать. Поэтому все, что касается отношений между людьми, следует признать, оно должно строиться на доверительной основе. Доверительной не в смысле друг друга как там уже редко, а в смысле доверять о том, что компания, менеджер и человек, работник, они следуют одним интересам. Ну и другого пути, кроме как говорить, обсуждать и э, разговаривать об этом, но пока что наверное не придумал. В таком случае я не знаю. Для примера быстренько можно привести нашу систему бонусов, э, какую мы попробовали построить. Э, Во-первых, э, оценка. Э, в этой оценке э, абсолютно нет никакого ранжирования по номеру 12345 два три четыре пять или по процентам, который э, выставляется э, человек. Э, менеджер, когда ставит оценку, он э, просто оценивает э, работу человека и не знает, во что это выльется. Э, также в критериях нет э, никаких количественных показателей. Там, количество автотестов для э, тестера или количество там, релизов, какие-то там еще строчек кода для э, девелопера. Э, это все э, только э, о подходе человека, каким образом он работает. Ну, разберем, например, такой пример. Сделали фичу точно по спецификации заказчика, все как он написал, но она работает не так, как нужно бизнесу. И совсем не так, или немножко не так. То заказчику она не принесла желаемого результата. Сделали точно по спецификации. Заказчик признает, претензий нет, он вам заплатил, заплатит еще раз за то, что вы сделаете. А второй раз по-другому чуть-чуть, вроде бы все счастливы. Uh, на самом деле у менеджера-программиста должен возникнуть вопрос, и у нас он возникает. А видел ли uh, программист мог ли он видеть о том, что он uh, делает что-то не то? Uh, вот просто с точки зрения заказчика, uh, какой, uh, какая компания, какой подрядчик ему более интересен, тот, который ему вовремя скажет стоп, вы делаете что-то не то, и вы сейчас потеряете деньги. Или тот, который тихонько все себе сделает, а потом переделает еще раз. Что в конечном итоге должно получиться подводная лодка или космический корабль, должно быть понятно всем. И если в написано как предела крылья подводной лодки, пускай написано там хорошо, правильно, там написано все, то это не может быть каким-то критерием успеха для программиста, если он мог это видеть ну, со своей естественной точки зрения. Вопрос, как не удариться в абстрактный философский подход и не потерять клиента, а заказчика продолжать что-то делать. Заказчик вовлечен в эту систему бонусов с тем, что он ставит свою оценку. Мы стараемся, чтобы он ставил по таким же критериям, таким же подходам, но все равно в том или ином случае он смотрит это со своей колокольни и как это практически вылилось к нему на его результат. Вообще, за все время я помню только там пару-тройку случаев, когда приходил ко мне человек и спрашивал, вот, сколько это там количество выражений, или приходил один человек, который говорит, мой job description, там, условно, 10 пунктов, я не выполнил один на две трети, соответственно, моя оценка должна быть меньше на одну тридцатую. Вот пример формального подхода, и может ли он работать в этом случае. Естественно, с этим человеком мы там долго говорили э, о том, сколько времени он думал там, о 50 долларов разницы в этом бонусе, или сколько времени он думал о том, что его работа, может быть, немножко недовольна, или он сам сделал что-то не так. Человек остается. Меняются проекты, меняются клиенты, может поменяться даже технологии, но подход э, человека остается он везде одинаковый. Если он с самого начала делает тебя в этом проекте прокатило, а в другом проекте прокатило, а дальше он просто привыкает делать так, и в результате, ну, по крайней мере, как было написано на форуме, если случится кризис, будет много программистов, средних программистов, хорошо играющих в теннис. Вот хотите ли вы в своей компании видеть таких людей или чуть более профессиональных? Поэтому менеджер должен больше уделять внимание, как человек делал, насколько он это делал профессионально и насколько он, то что называется, проактивно действовал в своих в своей работе, в выполнении своих обязанностей. Я не сторонник каких-то готовых исследований, каким то готовых методологии менеджмента. Поэтому специально написал о том, что вдохновляют, то есть как бы близки по духу вот эти три, Management by Objectives, uh, Mission Tart, или Austro Tactic и Toyota Production System. Uh, почему не нравится? Потому что у них uh, есть один uh, общий фактор, что результат достигается за счет повышения uh, сознательности людей. Uh, вот если говорить о Toyota Production System, то есть uh, две такие два принципа, что э, ценность организации зависит от сотрудников, от партнеров, и то, что воспитывая людей, которые знают свое дело и исповедуют философию компании, могут научить других. Вот то, что Сергей Стаканко говорил, э, э, зачем э, надо, чтобы люди понимали, э, чем они занимаются, потому что э, есть, да, иногда какие-то люди, которые закрывают клиента, заказчика, а всех остальных, а стоит им только поговорить допустим, с, допустим, каким-то праворегистом напрямую, промислы говорит, так да, плевал я на вашей собственно, бизнес, ваш что вам там надо, я сижу, поделюсь. От этого зависит мне, собственно, ваша компания. То есть если вы хотите, чтобы заказчики думали и видели, что вы приносите именно ценности им, а не просто делаете какую-то работу, надо, чтобы... Все люди, включая программистов, тестеров и вообще все сотрудники компании, были нацелены на э, клиента. Естественно, каждый не может быть бизнесменом, разбираться в особенностях бизнеса, знать досконально, как что работает, но э, чтобы он был проблемно ориентированным, ориентирован, э, да, а не задачно ориентированным, что далее то написал, а именно пытался мыслить в контексте решения проблемы, этому следует уделять э, внимание. Ну, собственно, то, что повод и создание новых ценностей э, уже тоже немножко упоминалось. Э, тут можно сказать о том, что э, если говорить именно о компании Setcore, так еще получилось, что когда еще не знали его Toyota Production System и так далее, мы не знали, я имею в виду, э, то построили бизнес-модель таким образом, что э, часть бизнеса не просто позволяется другим компаниям, там, сотрудничать, делить, э, зарабатывать, допустим, деньги на нашей технологии, о том, что часть бизнеса, которая связана именно с созданием веб-сайтов на нашей платформе, она поставлена в зависимость фактически от партнеров. И э, клиенты, заказчики, конечно, которые э, используют веб-решение на нашей платформе, фактически они судят у нашей компании по э, тому опыту, который они получили от наших партнеров. Соответственно, вот отсюда идет необходимость развивать наших партнеров, не только помогать им выиграть какие-то определенные тендеры, заказы, но и развивать их принципы, их действия, то же самое, что было описано для нашей компании. Если какие-то есть вопросы, постараюсь ответить. Сейчас, если не ошибаюсь, 132 человека. А если у вас какая-то от статистика, отслеживаете, отслеживаете, отслеживаете? отслеживаете ли вы три шумы? Простите, не понятно. Отслеживаете ли вы таким образом текущих кадров в вашей компании? Или у вас ну, 132 человека стабильно? <связывается> Я могу сказать примерно так, что 2-3 человека уходят в год после инициативы. Ну, еще порядка тоже в двух мы расстаемся по нашей цели. Это в месяц, И тогда вот, вот. еще сразу слово предоставили. А вот ну, мне просто не совсем понятен подход, когда вы говорите, что у вас там ну, нет каких-то там формализованного процесса, но как я еще знала. То есть если я как сотрудник компании, например, к вам приду на работу и захочу на этапе интервью узнать, какое мое будущее в этой компании как я буду расти там, карьерно, материально, профессионально? как вот, если вам такие вопросы задают, как вы на них отвечаете, как вы описываете человека еще в будущем компании? Ну, есть описаны некоторые элементы, например, та же самая система бонусов, она описана. Вопрос в том, чтобы описание было, не стало самоцелью, не забирало все ваше время, то, чтобы поддерживать это монстра и описывать, чтобы был некоторой записной книжкой, чтобы легко открыть, вспомнить или показать, как это действует. Для этого нужно описывать принципы, неконкретные, не какие-то пути развития, допустим, девелопера. Куда может быть развиться девелопер? Если мы что-то написать вот senior, вот там, junior и так далее, это всегда заканчивается, и опять необходимо там, через год думать, куда же, как это изменить опять описание, чтобы человеку было это понятно. А таких описаний, я думаю, десятки, если не сотни моментов начинает в эту игру, заканчивают там с тем бонусом и так далее. Поэтому описываются принципы. Это уже тот же самый принцип целой ревью, он описан, э, в котором описано, на что обращается внимание. Каких-то там сумм, принципов, ну, не принципов, а э, более конкретных вещей, э, которые бы и менялись, в принципе нет. Описаны принципы. То есть менеджер э, имеет право, э, он должен оценивать по таким-то. Э, ну, фактически стандартно, merit и efficiency, твоей работы, у тебя есть оценки био, которые ты получаешь там каждый квартал, это все берется в внимание и менеджер выносит как бы, свое мнение, которое он с тобой обсуждает. Если ты с этим не согласен, то дальше по матричной структуре ты можешь выносить это на ну, более высокий уровень, и тогда там это опять обсуждается. Но в любом случае, скажешь человек извини, вот твоя сетка зарплаты, и дальше ты не прыгнешь, такого нет. я, как я понял, такая оценка проводится раз в квартал, да, и про раз менеджера. Да. Эм, Какая-то была термин MBO или что? MBO, менеджмент по Что какие основные вот, количественных критериев нет, качественные, какие, хотя бы основные, несколько, три, допустим. Критерии оценки. Я понимаю. То есть, во-первых, штука Management by Objectives, это ну, не наша придуманная система, она 1959 года или что-то такое, не ошибаюсь, можете и не почитать. Ее смысл в том, что э, выставляются э, цели на квартал, которые должен человек э, достигнуть. Э, у него может быть, допустим, такой уровень, э, повысить, э, да, есть бизнес-цели, есть, конечно, персональные цели. А если personal цели, он может быть повысить уровень английского до такого-то степени, чтобы он мог на викли или дали митинг разговаривать с заказчиком. Если это бизнес цель, то это провести инвестигейт и предоставить какой-то репорт по какой-то там фиче или какой-то проблеме. То есть там такого плана. Угу. Оценку делает менеджер, соответственно, да? Да, оценку делает менеджер, ну, две оценки. Одну делает менеджер непосредственно, то есть тим лидер, а вторую делает заказчик, который, в принципе, ставит в сети на ну, оценку. Эта оценка, она должна обсуждаться, и ну, 95% случаев, в принципе, человек приходит с менеджером к согласию о том, что хорошо или хорошо он работал. И опять же, это не система кнутая пряника, то, что за это погладили по голове, за это тебя наказали, это как бы ну не ревью на то что правильно ли ты развиваешься люди которые хотят правильно развиваться они адекватно воспринимают и замечания да и сами в принципе дают идею там куда они хотят дальше развиваться а вот эти цели определяются во время опять же такой встречи как диалог да получается раз обсуждал вы присматриваете то что было и ставите цели то что будет человек тоже вовлечен этом, да, да, это да даже это все в процессе диалога между тем лином и В... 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 Це... Скажіть, будь ласка, е... яка, ви сказали так, що замовник оцінює роботу ваших виконавців? Ну, Я е... Як в, я замовник. Замов... Мені скажуть, що продукт був працював. Це ваші проблеми організувати роботу. Яка його зацікавленість, якими питаннями займатися, там оцінювати. вот мы объясняем заказчику в нашем случае чуть проще потому что это продукт менеджеры продукт оунеры почему ему может быть интересно не просто я вам дал деньги дать мне что-нибудь а почему ему интересно периодически давать этот фидбэк о работе команды То есть, естественно он смотрит на результат нежели на том кто как что делал он не знает практически не знает там, вася петя кто конкретно что делал. Он дает одну оценку команде. Разработала ли команда хорошо? Он ее просил сделать то-то. Сделана ли она это хорошо, сделан это в срок и э, сделано ли она так, как он хотел. Например, если э, тот пример, который приводился команда девелопера и сказали, что ребята в спецификации написано что-то не то, то э, клиент очень доволен и говорит, что да, вы мне сэкономили время и деньги. Таким образом, он ставит свою оценку, хорошую оценку. Каждый сотрудник э, имеет два менеджера, а каждый менеджер э, ну, от пяти э, до десяти, типа так. А в процентном соотношении, если взять одного менеджера в вашем предприятии... Не считал. Нет-нет-нет, я не в этом смысле. А какое процентное соотношение а, management tasks versus coding? Или, да? Не считал, но небольшое, не могу сказать. То есть у нас два департамента три департамента и э, ну, в каждом порядка семи команд. То есть можно сказать, что из 132 порядка 20 менеджеров. Тоже Вопрос. Смотрите, вас признали, получается, лучшим работодателем, да? Среди этих так получилось. Вот. — И один из критериев для разработчиков в том числе является там, там, Team Spirit и в том числе обустроенность рабочего места. Там, парковка, теннис и так далее. Вот вы об этом вообще не вспомнили во время презентации, мне интересно почему, то есть что это менее важно, чем я понимаю, что чем дух, но ну, интересно пару слов. Пошел об этом спасибо. Ну, тут есть, э, упоминались всяких тренинг теориях, и э, вообще в менеджменте э, такие факторы э, называются гигиеническими. То есть это то, что должно быть э, на уровне. Э, то есть офис должен быть нормальным, э, теннис и так далее, то, что принято у нас в. Э, индустрии оно должно быть. Но это если это есть, на это люди не обращают внимания. Оно просто должно быть. Если его нет, то обращают внимание. А потом тогда уже возникает следующий уровень вопросов о том, интересно или не интересно работать, развиваюсь я или нет. Но, ну, естественно, были замечания и по офису. То есть, опять же, Best Employer это было очень интересно. Первый раз мы поучаствовали, просто интересная идея получилась. Второй раз, когда мы выиграли, я даже не видел Киева, очень удивился по онлайн-трансляции, смотрел. Сейчас, учитывая рост и изменения в компании, я, честно говоря, не могу даже там, с какой-то 50% уверенностью, утверждать, что мы там, тоже что-то выиграем в следующем году, может быть, будем конкурировать. Вопрос, главный, что это дает какой-то фидбэк о том, что сотрудники как-то думают. И это не какой-то конкретный рецепт, это идея, которая воплощается. Она может быть, какие-то инструменты могут меняться, но идея о том, что сотрудник должен быть не как бы, просто крепателем кода, а немножко более развитым человеком, она, ну, по крайней мере, пока у меня нет причин думать по-другому. И это как бы небольшой фидбэк о том, что идея людьми воспринимается и, наверное, где-то нравится. Дмитрий, вы сказали, что у вас тимлиды оценивают программистов. А кто оценивает, и каким образом, самих тимлидов? Ну и сервисная структура, то есть есть департменты, в департаментах есть глава департамента, у которых есть тимлиды. А, вот и все. И кто их оценивает? А тимлидов оценивает глава департмента. А разработчики, они вовлечены в процесс? Они дают вовлечены? <связано> да, они могут дать фидбэк, то есть как, некоторые элемент 360 degree фидбэк, он присутствует. Но, в принципе, если какие-то проблемы возникают, правильно. Ну, на текущий момент уже такая система, что они всплывают ну, не раз в портал. То есть они очевидны, и человек уже сразу сам о них говорит, если такие проблемы возникают. Но даже для этого, если он там что-то не высказал в процессе работы, есть возможность на нашем планной сайте прислать, допустим, фидбэк о своего менеджера анонимно. Хочешь, подписывайся, хочешь, не подписывайся. И это тоже будет учтено как ну, третий оценка, третий фактор для MBO. Вопрос по поводу обучения. Вот вы в МВО ставите сотрудникам цели по личностному какому-то развитию, да? Это, ну, так да. А есть ли какие-то в компании процессы или системы, может быть, внутренний какой-то университет, который стимулирует сотрудников к обучению, или же они это делают самостоятельно, полностью свободно от работы на быть это время? Есть, конечно, но у нас нет такого большого университета, как в больших компаниях. Если чуть-чуть улыбиться о том, что мы делаем там для студентов и так далее, то мы э, выбираем на интервью, допустим, людей, которые обещающие, берем э, двух-трех и с ними целенаправленно работаем, пока не выйдем на какой-то уровень, когда мы их, допустим, могли бы взять на работу. Они продолжать работать. С больших каких-то университетов мы не проводим. А что касается э, сотрудников, есть такая вещь, как Competency Map, э, в которой э, э, есть э, скиллы, Технические, не только технические, которые описаны, и каждый из них э, помечен для человека как э, либо обязательный, э, либо необязательный, э, либо тот, который, допустим, понадобится в будущем. Если там силы лайт это будет скоро в одном из следующих проектов, он уже может видеть и э, э, ну, или самостоятельно обучаться, или предлагать, что я нашел такой тренинг, и хочу туда поехать. Тренинги тоже э, выбираются либо менеджером, либо своим сотрудникам, и они оплачиваются компанией. Была фраза, что два менеджера у каждого человека. Какой в этом смысл? Почему? Один бизнес менеджер, второй персонал менеджер. То есть, им лидер знает, как работает конкретный человек, хорошо ли он работает, он знает, он видит работу каждого человека. А бизнес менеджер не видит конкретно человека, он видит команду в целом и видит, как она двигается в плане проекта в более обобщенной перспективе. Добре, день. на пане да, спасибо.